письмо. Я должен тебе обо всем написать. Прости, что вот так. Не решился иначе. Конечно, честнее об этом сказать. Но я не люблю, как ты плачешь. Еще не люблю, как ты гладишь пиджак. Не нравится голос твой по телефону. В квартире у нас постоянный бардак. Что даже нельзя поступиться к балкону. Не нравится суп твой, халат голубой. И вечно печальные сигналы тонации. Я это к чему говорю? Нам с тобой, конечно, пора непременно расстаться. Я сам и не понял, как сердце в груди к тебе перестало стремиться и биться. А значит, разлука нас ждет впереди. Прости, что вот так я решила распроститься. Прощай, не печалься, другого найди. Пришло, видно, время нас переиначить. Не злись на меня, но я должен уйти. Прости, что письмо не решился иначе. Я сегодня к тебе не приду. Завтра тоже не жди меня, Лена. Дом твой стал ненавистнее плена. Лучше я себе новый найду. Ты хорошая, Лена, пойми. Просто сердце порой остывает. Я гляжу на тебя и не знаю, как мы стали чужими людьми. Я не знаю, о чем рассказать, для чего нам с тобой встречаться. Я бы рад, как дурак, улыбаться. Но мне, Лена, так хочется спать. Мы могли бы вот так, не любя, очень долго прожить, не ругаясь. Но прости, Лена, я собираюсь навсегда убежать от тебя. И все мысли как будто в бреду. Стали тесными койка и стены. Ты сегодня не жди меня, Лен. Да и завтра я, Лен, не приду. А эту женщину любил я меньше всех и указал на то.
Она стояла посреди толпы. Толпа смеялась, потирая руки. Я видел, как меняются черты ее лица от поглотившей скуки. Я наблюдал спокойный, добрый взгляд. В ее лице блуждало безразличие. Безумцам, что кусают и шипят, я меньшился от этого величия. Она ушла под угасавший смех больной толпы, а я стоял и мялся. Ведь эту женщину любил я больше всех, но по сей день ей в этом не признался. Я тут подумал завести кота. Скучаю я один в своей берлоге. В берлогу не идут с работы ноги, и жизнь моя до одыре пуста. Я раньше думал завести жену, искал ее везде, где только можно. Потом решил, пускай уж лучше кошка, а не понравится, назад ее верну. Я поразмыслил, кот немного ест и говорит совсем не мешает. Захочешь, если он с тобой играет, и не играет, если ему надоест. И вот зовет, бездомного зовет. Сначала кот мяукнул безумолку, он лапами попортил мне футболку и кое-где едой испачкал пол. За диван царапал, прятался за стол, прятался в углу. Жалел я поначалу, думал, брошу. Не выдержит мужик такую ношу. И все же начал привыкать к теплу. И вот прижилась эта сирота. И чуял я, душа маленько тает. Пусть грусть порой, да всякое бывает. И все же я не зря завел кота. Мне очень хочется.